Наш наступний претендент однозначно розраховує на жіночі важелі. Анна Сідокова напевно дала б йому шанс. Накачаний сексапільний красень Ярослав Яруцевич, професійний фітнес-інструктор. Він звик до захоплених жіночих поглядів. По 15 годин на добу він проводить у спортзалі. Жодних шкідливих звичок, тільки правильне харчування. Моднівною раціон починається з утра. Сразу після пробуждення я з'їдаю 150 п'ятдесят овсянки, 4 яйця і банан. В ідеальному тілі спортсмена причаїлася співоча душа. Щоправда, поки що цей спів звучав лише у душі. Стас, правильно? Вот ты думаешь, в бойсбенде это будет актуально, вот такое бодибилдерское тело? Я думаю, да, это, наверное, проект больше для аудитории девочек, я думаю, буду нравиться. Все-таки, я думаю, мне нужно без свитерочка на тебя посмотреть. Ну, ой, хорошо. Осторожно, там звук. А, -а, а Ну, ты знаешь, если сравнить со свитерочком и вот так, вот так ярче. Может так и пойдешь на сцену, договорились? Okay. Пойди и сорви рычаг. больше не воюю с тобой Ты можешь обижаться, но знай Я выбрал неспроста этот бой Теперь мое лицо забывай Ты говорила мне столько раз Что ты любима всеми, а я буду очень скоро про нас got kids. Анна Седокова ушла совсем не вовремя. Да. да Аня. Это у нас Ератьцевич Станислав. Станислав, вы приехали к нам из Киева. Я так понимаю, что вложили все в эту поездку, поэтому на уже на верхнюю часть одежды не хватило. Но главное, вы здесь с нами. Ну, это Вера предложила, так я был одета извините, я не такой наглый. Но Вере трудно отказать, Слушай, это Вере правда. Верить невозможно отказать. И вот такие хорошие бицепсы здесь. Не зря шкачал. Они не должны пропасть. Я выкупилась на бицепсы. Но дракон вообще. Дракон чудесный. Да. Девушки, вы и, и э, рука нажали рычаг. Тоже. Все, да, на да. Рычаг нажали, услышали вокал и. А мы не, а мы не, не услышали. услышали. Э, могу спеть. Да! да. Попроси у облаков подарить нам белых снов. А Стас, вообще оно ну просто дракон. Одна голова смотрит, другая попадает внутрь, третья не попадает. У вас это было натужно, специально и фальшиво не поставлен голос, как-то странно очень звучит, немножко по-клоунски, на мой взгляд. Это никаким образом не, не состыковывается с фор форматом бойсбенда. Хорошая была энергетика, по-моему, такая. Стас, Володя Пресняков почувствовал энергетику? После мужика да, в пачках, появляется девочки, помады тел, и с румянами, углы, любое В брюках существо, которое что-то есть. Уже радость для нас. Радость. Вот, вот, наконец-то Польна сказала. Любое существо в брюках представляет ей радость. А сейчас для нас самое главное это вердикт Константина Мелаза. Костя. Я хотел бы сказать, что несмотря на, на уход Анечки Седоковой, в работе женской половины жюри мало что изменилось. Вы прекрасно выглядите, и вы вполне подошли бы в этот коллектив. Именно вот по специальности, по вашей, для того, чтобы... Другие люди, которые, которые умеют петь, выглядели так же, как и вы. Но когда человек поет на четверть тона, там выше ниже, это еще можно как-то отредактировать, что называется, в студии. Когда человек поет на 5-6-4 тона э, мимо, поверьте, никакими приборами это исправить невозможно. Дело в том, что я эту песню знаю хорошо, потому что я, я делал на нее аранжировку. Ну, я знаю, прик... Но... там, там пауза как-то в фонограмме получилась. Да, если... <правдают> это, это я виноват, конечно. Но. Что-то вы там с аранжировкой <правдают> намудрили, Костя. <какой -то... правдают> к сожалению, отсутствие слуха является причиной все-таки для того, чтобы человек не прошел во второй тур. Это как раз тот случай, к сожалению, должен сказать вам нет. Я знаю себя, я знаю свой голос, у меня есть слух. Это неправда, что Константин Меладзе сказал. Просто я, ну, реально переволновался. Фитнес-инструктор вразив уяву девчат-суддів и выкликав заздрість чоловіків.